город, потому что он сильно красивый, и я в нем родилась. Я раньше никогда не был в таких мероприятиях. Вот, решил прийти. Как раз недалеко живу, поэтому увидеть хочу просто. В честь Дня столицы, в честь проведения ШОС, такое мероприятие, которое очень показательное для нашей страны, для столицы. Мы недавно здесь живем, но мы полюбили этот город. И он всегда останется в нашем сердце. Наш город растет, цветет. С каждым годом все лучше и лучше, все больше. Много красивых зданий. Эмоции, честно, испытал невероятные. Последний раз такой испытывал только на Новый год. Даже, не знаю, сердце в пятки входит. День города. Ну, это история города, в первую очередь, для памяти, чтобы люди знали о своем городе как можно больше. День образования. Это наша молодая столица, символ, так скажем, развития нашего государства. Здесь весело, хороший воздух. Хорошее приключение. Честно, я в восторге. Салют был очень масштабным, самым ярким в моей жизни. Я ни разу не пожалела, что пришла. Столько людей скопилось, это было чудно. Фейерверк был очень классным, красивым, он прям завораживающий. Я такого фейерверка, наверное, давно не видела. Спасибо, все было очень супер классно.